Намасте. Друзья, привет! Сегодня я вам расскажу о том, что процесс чихания, оказывается, бывает даже очень полезным. И не всегда после того, как вы чихаете, обязательно говорить «будь здоров». Некоторые чихают, имея очень хорошее здоровье. И в нашей традиции великий мастер йоги Девраха Баба говорил, что каждое утро, когда вы проснулись, нужно чихнуть как минимум 4 раза. Это очень хорошо пробуждает и головной мозг, и нашу дыхательную систему, тонизирует диафрагму и много-много-много-много еще полезного. Ну как же это сделать, если вы чихать не хотите? Да все очень просто. Вы можете оторвать кусочек бумаги, например, салфетки или туалетной бумаги. Как раз вы же в туалете, вы пошли мыться, и там это можете сделать. Скатать из нее колбасочку такую, и после начать щекотать в одной из ноздрей. И буквально через несколько секунд у вас появится позыв на чихание. Противиться не надо. Что нужно делать? Вы упираетесь ладошками в бедра, слегка наклонившись вперед, и в этом положении чихаете. Только, пожалуйста, посмотрите, чтобы перед вами не было стенки, умывальника или чего-то еще. Потому что, когда вы будете чихать, можно случайно обо что-то удариться головой. И тогда чихание пойдет не на пользу, а точно во вред. Вот такая технология. Еще раз, 4 раза. Каждое утро. Пощекотали, чихнули раз, 2, 3 и 4. Предупредите своих домашних, чтобы они вам там ничего не говорили, не желали никакого здоровья в этот момент, потому что это у вас такое каждодневное запланированное чихание. Вот такая несложная, но очень полезная, замечательная практика для тех, кто практикует йогу, осознанный образ жизни и так далее. А на сегодня у нас все. До новых встреч. Скоро увидимся. Намасте.